Привет, с вами Вика. Посмотрите, кто у нас сегодня есть. Маленький щеночек, его зовут Салик. И какой красивенький. Ой. Это щенок Померениан. Угу. И любит кусаться даже чуть-чуть. Такой пушистый. Да, очень пушистый, но он любит кататься, лапаться и кусаться. Царапаться и кусаться любит. Да, это точно. Где его глазки? Покажи. У него очень точеные глазки, по мне будет отлично видеть. Он вот сюда убегает. Ты такой сладкий. Ой, лапочка. Ну ладно. Ну, давайте. Пока-пока. Пока-пока.